Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. Представляю вам камин с шириной портала 75 сантиметров. Камин имеет двойной зуб, два приточных канала, возможность жарить шашлык, просчитано сечение дымохода. Камин собран полностью по моей технологии, разработан лично мной. И давайте пробежимся по внешнему виду. Вот внешний вид вот такой у камина. И покажу вам, как выглядит сам проект. Проект вы получаете в таком вот портфельчике, в zip-архиве. Вы его извлекаете, у вас получается вот такая папка. В папке вы увидите SketchUp, вот программа SketchUp, 2 видеоурока, как в SketchUp работать, инструкция, как установить проект, 2 файла с внешним видом и вот сам камин. Здесь вы увидите порядовку. Порядовка готова к печати. Полностью, значит, расписана аннотация. Что здесь на порядовке вы видите. Каждый ряд пронумерован. То есть вы, когда распечатаете, увидите, к какому ряду принадлежит данный снимок. В общем, с первого ряда по последний вся порядовка есть. Значит, здесь вы видите просто простой забутовочный кирпич, облицовочный, двух видов, облицовочный вот коричневый и белый, ну или бежевый. Значит, всю облицовку вы выполняете на песчано-цементный раствор, а огнеупорный кирпич вы выкладываете на огнеупорную шамотную смесь. Это по порядовке. Вы ее просто выводите на печать и распечатываете. Теперь давайте посмотрим, как же выглядит 3D-модель всей конструкции. Вот так выглядит камин с двойным зубом. Здесь установлена задвижка. Вот вы видите задвижка. Вы ее также устанавливаете. Задвижку можно сделать самостоятельно. То есть такой вот прут, на него привариваете квадратной формы лист железа, вырезаете по сечению 25 на 25 сантиметров, привариваете, и у вас получается вот такая поворотная задвижка. Ну, можете купить готовую, продается в магазинах. Весь проект выполнен из настоящих кирпичей. То есть вот вы вытаскиваете, видите, внутри простой кирпич находится. Кирпичи все настоящих размеров, 250 миллиметров, настоящие кирпичи. Возможность в камине жарить шашлыки. Видите, уголки установлены, на них вы ставите штанги и жарите шашлык. Приточные каналы. Если у вас нет возможности сделать приток сзади, то можете сделать приток воздуха справа, слева или же снизу с подвала. Вот так выглядит камин, вернее, проект камина. Внутри здесь установлен базальт. Вот так выглядит базальтовый лист. Также здесь показана опалубка. Этот проект рассчитан на самостоятельную сборку. То есть, чтобы сделал я его таким образом, чтобы не только подготовленный человек мог его собрать, но также и неподготовленный. Главное, чтобы вы умели работать руками. По порядовке вы соберете камин. Значит, посчитано количество материалов. Вот, пластички сколько, облицовки красного, облицовки бежевого, огнеупорный кирпич, какая задвижка, значит, заслонки, сколько смеси надо. В общем, все здесь посчитано и прописано. Это в количестве материалов. Правила кладки есть и еще вот расчет высоты трубы над уровнем конька. Это, значит, схема, так называемая, прохождения мертвой зоны дымоходом. И кто не знает, что такое подвесы от гипсокартона, вот они есть подвесы, или подвесы
подвесы от направляющих гипсокартона. Значит, я их сейчас использую в местах, там, где нет перевязки кирпичей. На каждый ряд устанавливаете такие подвесы от гипсокартона. Именно вот где обрамление и стена камина идет, здесь вот нет перевязки кирпичной, ставите вот эти подвесы. В общем, вот такая вот технология 3D конструирования и моделирования. Так что, друзья, кто давно мечтал построить себе камин и не знал, как это сделать, вот данный проект облегчит вам эту задачу, и вы с первого раза получите правильно работающую конструкцию. Так что пишите на мой WhatsApp, Viber, также на мою электронную почту. Я с вами на этом прощаюсь. Всего доброго. До новых встреч на моем канале. Всем пока.